Здравствуйте, друзья! Сегодня забрал свой очередной заказ в офисе Greenway. Хочу с вами сразу поделиться. У меня дочь работает в сети продуктовых магазинов. И там у них, как сказать, в общем, не очень комфортный климат внутри магазина для людей, которые там целый день находятся. Постоянные сквозняки, холодильники с продукцией, которую надо охлаждать, другие полки без холодильного оборудования. В общем, то в жар, то в холод, то на сквозняк, то еще куда-нибудь. И, в общем-то, работники вот этих магазинов, они всегда, и не только этих, а вообще многих подобных предприятий, подвержены заболеваниям простудным. И вот сегодня моя дочь утром уехала на работу, а в 10 часов уже вернулась назад, потому что у нее поднялась температура, начался кашель. У нее бронхит вообще хронический. И год назад мы уже один раз с ним прекрасно справились. Тогда был очень большой дефицит вот такого прекрасного БАДа под названием Бронхолюкс. Но, тем не менее, я как-то успел его купить в самый разгар вот этой ковидной пандемии. И в прошлый раз Бронхолюкс совместно с чаем для дыхательной системы, он так и называется, дыхательный чай, буквально за 5 дней всю вот эту простуду помог преодолеть и избавиться от нее. Вот сегодня я приехал, рад, что есть в наличии вот эта замечательная биологически активная добавка. Чай у меня дома лежал, я его раньше купил, сегодня я открыл пачку чая. И вот сейчас привезу Бронхолюкс, она начнет принимать. Закончилась у нас Омега Плюс. Это необходимая вообще аминокислота, которая вообще нужна человеку каждый день. Полинасыщенные кислоты, они сами по себе у нас в организме не вырабатываются. Ее добывают из рыбы жирных пород северных морей. Но для того, чтобы просто насытить свой организм тем нужным количеством, которое необходимо ему в ежедневном рационе, этой рыбы надо съедать очень много. Во-первых, человек столько ее не съест, но во-вторых, это будет очень дорого стоить. Здесь мы употребляем 2 капсулы в день, 2-4 в зависимости от объема человека, от его возраста. И в принципе этого хватает на долгое время. Она закрывает все потребности нашего организма. 90 капсул. Если принимать по 2 капсулы в день, то это на 45 дней. Если по 4, но на 3 недели хватает достаточно. Но 4 это уже не каждому. Дополнительно я взял сегодня еще и Капам. Зеленый Лайф. Биологическая активная добавка, обалденная из серии Капамов. Вот этот зеленый с колострумом, он для повышения жизненного тонуса, для борьбы с воспалительными процессами, с инфекциями. В общем, тут очень много рекомендаций. Как раз в наше сейчас весеннее нестабильное погодное время и в нестабильную ковидную эту ситуацию. И вообще со всеми прочими ОРВИ он тоже помогает очень хорошо справляться и выходить из всего этого. Есть рекомендации, в принципе, я потом напишу там в тексте, для чего его рекомендуют. А в составе у него, смотрите, колострум, экстракт листьев гинка билоба, йод из водорослей, корень валерьяны, экстракт ягод амлы, биофлавоноиды цитрусовых, лютеин, фосфатидилсерин, кальций, магний, цинк, железо и витамин D3. Многие спрашивают, есть ли витамин D? Вот здесь витамин D3. И я уже много раз об этом говорил, у меня закончились напитки дома некоторые. Я сегодня подкупил. Один это иммунити, прямо для поддержки иммунитета, тоже в это же время.
разбавляется одно саше на чашечку воды. Пьете как морс. Вкусно, приятно и полезно. Это Слим, это у нас участник программы коррекции веса. Вот я сейчас активно занимаюсь скандинавской ходьбой. Многие уже тут начинают, мои друзья, спрашивать, а что тебе там, типа, сильно старый стал, что ли, что за 70 лет тебе, что ты начал с палочками ходить и о здоровом образе жизни заговорил. Нет, друзья, ну, это стереотипы, потому что бабушки пытаются там, опираясь на эти палки, помочь себе в передвижении, немощные и старые. Но это совсем не о скандинавской ходьбе, потому что ходьба это для всех. И для молодых, и для среднего возраста, и для пожилых. Это определенная физическая культура, определенный вид спорта, можно так сказать, оздоровительная гимнастика. Вот, есть там свои технологии, которые позволяют добиваться определенных результатов. В том числе облегчают работу для суставов всего организма. И правильно распределяют нагрузку на все мышцы. Ну, то есть об этом надо говорить отдельно. Вот такие сегодня у меня хорошие новости, друзья. Присоединяйтесь. Я вам могу очень много и долго рассказывать о всем том полезном, что есть в компании Greenway для здоровья, для чистоты, для красоты. Но, естественно, для заработка, потому что на таких продуктах зарабатывается очень легко. Хотите иметь свой экомаркет? Я вам устрою. От вас нужно только желание работать и активная жизненная позиция, не ожидая манны небесной, зарабатывать себе самому. Все условия для этого у нас есть. Всего доброго, друзья, обращайтесь, до свидания. С вами был я, Константин Вишневский. Пока.